Мопса мы хотели завести уже давно. Вы слышали о том, что это очень дружелюбная, веселая собака, порода хорошая. В помете было 6 щенков и 2 мальчика. И он один из 6 вышел нас встречать. Мы поняли, что он наш. Но мы новички в воспитании щенков, поэтому столкнулись с проблемой того, что по ночам собака храпит. И очень обеспокоились, конечно, этим вопросом. Мені 3,5 місяці. Мої господарі мені розповідали, що мене назвали на честь відважного пса із кінофільму «Тернер і Хуч». Той великий Хуч із фільму був дуже сміливим і навіть допомагав поліції розкрити злочин. Тому і я завжди маю бути відважним, навіть коли мене залишають вдома одного. Але легко їм говорити, той же Хуч жив у кіно, а я тут, у реальності. Здравствуйте. Здравствуйте. К вам пришли с собачкой. Вижу, такая прикольная собачка. Что случилось? Мы завели собаку недавно, мопса, ему 3 месяца. Так. Нас, в принципе, ничего, доктор, не беспокоит. Ну, так это ж хорошо. Да, конечно. Он у нас очень веселый, игривый, хороший, дружелюбный пес. Так. Ну, нас беспокоит один вопрос. Мы по ночам спим, и пес храпит. Правда? Да, как наш папа. Как ваш папа храпит? Да, помогите нам, серьезный, пожалуйста. взрослый такой вот. А такой вот маленький. Ой, так как это брахиоцефал, это почти норма. Почему? Потому что у них короткие носики, и у них там немного искривлена перегородочка в носу, и мягкое небо обычно длинновато. Вопрос степени. Вы мне поможете немножко. Я заглянул, посмотрю, в каком состоянии его эта небная занавесочка, мягкое небо. Если оно в пределах какой-то нормы, придется тебе потерпеть с 2 храпами. Слишком большая, ну тогда я расскажу, что нужно будет с этим делать. Это не страшная штука, это ларингоскоп, при помощи которого, собственно говоря, туда подаю свет. Да. Ну, открой ротик, открой маленький мой ротик. Ой, какие мы такие замечательные, ой, какие хорошие. Значит, в принципе, небо действительно большое. Небо действительно большое, это вот достаточно серьезный момент. Сегодня мы поговорим о маленькой проблеме достаточно узкой группы собак. Собаки называются брахиоцефалы. Брахиоцефалические породы – это породы, у которых очень короткий нос, очень достаточно короткая шея. К этим породам относятся пекинесы, боксеры, бульдоги, шицу, и несколько еще других пород. Нос у этих пород очень короткий. Соответственно, носовая полость и ротовая разделена между собой небом. Есть твердое небо и есть мягкое небо. Так вот, мягкое небо у брахиоцефала, несмотря на то, что нос укоротился, мягкое небо осталось такой же длины. И когда животное дышат, особенно когда они расслаблены, и расслабляется и мягкое небо тоже, появляется храп. Казалось бы, храпит и все. Есть проблема. Храп может закончиться для животного смертью. Небо, закрывая дыхательные пути, просто удушит этого пациента. В 20% случаев без операции по укорочению неба животные просто не живут. Они умирают примерно к 3 годам максимум. В других случаях они доживают до глубокой старости. Поэтому если к нам приходит хозяин с пациентом бульдога на осмотр, на плановый, неплановый, мы обязаны отдифференцировать, посмотреть еще и на небо. На данный момент, пока щеночек маленький, я, наверное, вам посоветую понаблюдать за этим. Но после окончания роста, это где-то, после 6-7 месяцев, вы подойдите еще раз посмотреть. Во время роста растягивается не только голова увеличивается или ноги растут, но растягивается все в середине. Вполне возможно, вот это вот увеличение неба, тоже немножко подрастянется, и все вообще станет идеальным. Если же оно не скомпенсируется, то, опять же, нужно будет, может быть, подкорректировать. Там корректировка несложная, но достаточно облегчает жизнь собаки, вам, даже вашей дочери. Хорошо? Да, конечно. Все. Спасибо вам большое. Бегите. Спасибо. Будьте здоровы. Спасибо.
так как сейчас собаке 3 месяца, доктор сказал, что анатомически все еще будет изменяться, и к возрасту 6-7 месяцев должны произойти окончательные изменения. Соответственно, сейчас мы пока ничего не делаем, мы наблюдаемся, и когда ему исполнится полгода, нам рекомендовали показаться, появиться на осмотр, и тогда доктора нам подскажут, что делать дальше.